Я всегда шагала не в ногу. Буквально спотыкалась по жизни. Я не была нормальной. Я ненормальная. Нельзя, чтобы наше прошлое душило нас. Поэтому ты делишься с ними, а не со мной. Родной дочерью. Я доверяю им больше, чем тебе, Бетти. Ради наших жизней? А как же дети, которых мы оставили на острове? Мы же им пообещали. Мы их единственная надежда. Я думала, ты защитишь детей. Уж поверь, пыталась. Ну, чтобы я не думала, все дело во мне. Меня все ненавидят. Странное представление о любви. Да что ты о ней знаешь? Любовь и ты – несовместимые вещи. Ты ее лишь убиваешь, потому что ты ревнивая, озлобленная, изголодавшаяся, лишенная чувств стерва. Повеселись в школе, зайка. Послушай ее. Она на твоей стороне. Почему ты нет? Мама, признай, ты всегда была мной недовольна. Ты всегда говорила, что хотела иметь выбор, но никогда не давала его мне. Я знаю, что стало многого требовать от тебя, но я... Нет, мама, ты требуешь невозможного. И я пыталась стать такой, как ты хотела. Я пыталась устранить свои слабости. Я знаю, знаю. Пыталась быть тобой. Я прошла все испытания, заучила все уроки, и этого недостаточно. Я такого не говорила. Я разочарование. Это ты говорила. И после всего, что ты мне сделала, я все равно старалась, потому что хотела угодить тебе. Руби. Мама, это была ошибка. Нет. Теперь у меня нет ничего. Ты не представляешь, что я чувствую. Правда? Ведь это у меня целых 16 лет ничего не было. А теперь передо мной целый мир. Но все будет кончено. Мой отец был ужасным человеком и, наконец-то, мертв. Но я жива. И я тебя умоляю. Хоть раз в жизни скажи мне правду. Начни меня ценить. Пусть она и злодейка, но хотя бы рядом была.